Дорогие музыканты, сейчас в Sound Reflection проходит конкурс, где можно выиграть абсолютно бесплатно сведение, бит, обложку, дистрибьюцию. Все, что тебе необходимо сделать, это просто перейти в наш телеграм-канал и подписаться на него. И под закрепленным постом про конкурс оставить любой, абсолютно любой комментарий. Эмодзи, букву, слово, стикер, что угодно. И ты автоматически участвуешь. А также хочу напомнить то, что сейчас Sound Reflection проходит большая крупная скидка, целых 50% на Production Pack, где ты можешь за полстоимости получить обложку, сведение, мастеринг, написание бита, аранжировки под твои запросы и дистрибьюцию. Все это за 50% от стоимости. Ссылка, кстати, на наш телеграм в шапке профиля. Переходи, мы тебя ждем.